привет, у меня Союз 24К, вторая попытка, я по катушку. Нет, он просто педалька цепляется. Особенность моего велика, цепляется педалька. Короче, сейчас может быть видно, мне разрешили 5 раз кататься. Все, погнали. Второе. Один круг, это 2 минуты. Тогда надо круг. Еще 4. Чуть меня не занесло. Это еще второй. Ну да, камера на него смотрит. Так. Аккуратненько разворачиваемся. Это третий круг. Так, еще 2 раза катаемся и видео кончено. Брум-брум-брум. Брум-брум-брум. Брум-брум-брум.